Я попал в ЗСУ из зоны. Я отсидел год, в общем, и начали набирать, как бы начал подготавливаться уже изначально, да, как бы к войне. И как бы пошел служить, как бы, прошел комиссию, отобрали нас. Прошел собеседование в морскую пехоту. И все, так попал в ЗСУ. Хотя еще и шел 24-го, это числа, как только началась война. Но мне не взяли, металл еще был условный срок, как бы я его не доходил ну и попал в тюрьму, дело случая, как бы. Ну, изначально, как бы, да, из новостей, как бы, все, ждали, ждали, долго ждали, мы месяца два, как бы, все, все информация, ну, вышла информация, как бы, что будет набирать, будет набирать, как бы, мы ждали, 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 и, наконец-то, дождались, как бы, все добровольно, как бы, пришли, кто хочет, как бы, ребята, пишите, как бы, заявление, проходите комиссию, если вас комиссия пропускает, проходите собеседование, и все, вперед за страну. И там приезжало много бригад, я сразу, там, пять буквально бригад приехала. Я выбрал конкретно морскую пехоту, потому что это подготовка хорошая, я знаю, это мощь, это элита. Как, ну, хотелось как бы стать профессионалом, как бы, если я выбрал уже этот путь, я хочу быть профессионалом, хочу быть ну, работать на качество, поэтому морская пехота с, моего как бы барака пошел со мной кореш, как бы. нас вообще из, из 50 человек пошло два человека из барака. Конкретно морской пехот. А из всего лагеря из 1200 человек нас пошло 6 морской пехот. Не то, что пошло, нас туда отобрали, как бы, по собеседованию, что собеседование было довольно я спотел, честно говоря, я не ожидал, что будет такой жесткий отбор. Решил прийти служить. Отсидел год. Ну и все, и так получилось. Выбрал 35-ку, потому что нравится. 35-й морская было тяжело, да, первое время очень тяжело. А сейчас уже вообще легко привык. Сложностей никаких нет, все нравится. Мне я бы со всего стрелял бы. Вообще, без разницы, что стрелять. Мы прошли базовую подготовку. Ну, было, ну, поначалу было сложно, да, первую неделю как бы искал каждый час, чтобы поспать, вот просто искал момент, чтобы лечь и просто отдохнуть, а потом уже после недели как бы уже начал привыкать, привыкать потихонечку, ну, каждый, ты на себе носишь 20 килограмм каждый день, боже, и много работаешь. Ну, придется стрелять из всего, как бы, поэтому я не выбираю себе какое-то оружие, которое больше нравится еще, и пытаюсь научиться ну, со всего работать, потому что придется там работать со всего не выбирайся, ли что-то лучше, что-то хуже. По направлению я хочу быть медиком. Изначально как бы я выбрал этот путь. Я еще тактическую медицину изучал в тюрьме. Я прошел методичку полностью, марч самостоятельно, зазубрил я. Я бы буду планирую по этому направлению развиваться дальше. Мы свободные люди, мы вышли мы работать, вышли. Так же самое, как вольные люди, без разницы. нам относятся так же самое. Выжить. Это первая задача. А вторая задача, конечно, больше похуй. І все У нас було поповнення як з навчальних центрів, тобто це новенькі, необстріляні хлопці. Також з ними одночасно мені надали прикомендированих людей, яких позабирали з, ну, з ув'язнень, їх звільнили. Вони підписали контракт за бажанням воювати. Якщо хтось до цього там прискіпливо ставиться, я скажу так, моє рішення було. За допомогою керівництва змішати ці групи, щоб подивитися, що з цього вийде під нашу відповідальність. І от сьогодні одне з перших таких занять по злагодженню стрільба стрільба з усього, що вони не стріляли в начальних центрах, тому що там час лімітований, ми це розуміємо. Але в нас хлопці будуть йти в бій. І скажу відверто: ці прикомандировані показали себе в деяких моментах навіть краще, ніж ті. Які повернулися з БЗВП, вони я вважаю так трошки більш вмотивовані. Е, більш вмотивовані, чому? Тому що е, для них це шанс, е, по-перше, почати нове життя. Е, вони починають це життя у е, службі у Збройних силах України, і в них така ж сама, як і в нас, загальна мета, тому що незалежно від того, де знаходиться людина. Це наша країна, і вони теж розуміють, що вони повинні її захищати. Тому я вважаю це дуже, як би так сказати. Ну, я поважаю таких людей. Я поважаю, я не відношусь до них прискіпливо. Ми з ними спілкуємося так само на рівних. Вони розуміють так, що я їх командир, але на мою думку, саме головне для цих людей, саме для них. це злагодження у спілкуванні і в роботі з усіма іншими тобто щоб вони ніяк не вирізнялися від нас